Это действительно классный и простой способ, который сможет сделать каждый в домашних условиях, избавит вас от любого кашля. Влажного, сухого и кашля курильщика тоже. Берем луковицу где-то среднего размера, чистим ее. Затем необходимо ее порезать кольцами, кубиками или кусочками, значения не имеет, как вам больше нравится. Затем насыпаем наш порезанный лук в емкость. После этого добавляем молоко. Столько, чтобы молоко полностью покрыло наш лук. Далее ставим все это на плиту и доводим до кипения. После того, как наша смесь закипела, оставляем ее настояться на 2 часа. Затем необходимо наше молоко с луком перелить в стеклянный стакан через сито. Далее для лучшего эффекта добавляем ложечку натурального меда. И все это хорошенечко перемешиваем. Эту смесь необходимо пить обязательно в теплом виде перед сном.